Мама, я пішов в парк. Синочка, если б тобі за це платили, то ми б вже б мільйонерами стали. Не ми, а я. Якби мені за це платили, то я б в парку сидів би з 6 утра до трьох часов. Дірка. Навірно, моль поїла. Це не моль. Это я специально тебе сделала, чтобы ты занимался своим любимым делом. Мама, лучше бы ты не зашила. Может, ты я хоть зимой бы не кувырялся. Ладно, пока. Наташенька, Наташа, привет. А який твій ідеальний мужчина? Сильний, заботливий, відповідальний, красивий і сексуальний. Це що, виходить п'ять мужиків? Ну, поки їх у тебе немає, то, може, сходиш зі мною на свідання? Вип'ємо щось. Киселя, наприклад. Віталік, я не п'ю кисель. А Мама зварила 10 літрів киселя. Ну, сама подумай. Как бы было романтично, если бы у нас вместе что-нибудь заиплюсь. Свитальчик. <свят> Чтобы Наташа была твоя, тебе надо не кисель, Тебе надо 10 литров мартини. Мартиневым. <свят> <свят> кисель, нам не, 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 познакомиться. Меня зовут Виталика. Тебя как? Карина? Альбина? Марианна? Никак. Никак? А что это за монголо-татарское имя? Ну ладно. Никак. Может, сегодня вечером встретимся? Даже если бы я и согласилась с тобой встретиться, то сегодня я точно не могу. Мы с подружками идем на каток. А ты что, работаешь на асфальтоукладчике? <свист> <свист> на ледовый каток. А, -а, -а. так вот где все телочки прячутся. тут э, коровы найду? Нет, у нас каток для людей. А, а, сколько стоит? 50 гривен сеанс катания один час. А я с тюлочкой и дольше могу. Ладно. Так, мини на 17 минут. новости, смотрите, я буду партнершей у самого Плющенко, представляешь? У, плющенка. Плющенко, а не у Плющенко из <свеческая> Я бы на месте Плющенко, тебе бы вот на люду как подкинула до небес. Ой, спасибо. И не ловила бы. <свеческая> <дом. свеческая> <свеческая> Берем коньки. Какой у вас размер? Что? Я на такие вопросы только -таки отвечаю. Вообще-то я имел в виду размер ноги. А, -а, э, -а 41. Ну, а давайте 57. Бо я люблю, когда ноги свободны. Хорошо. Держите. Все, хм, что? Ну, а вдруг у вас лед растает? У нас лед искусственный. Искусственный? Я надеюсь, хоть телочки у вас настоящие? Настоящий. Ладно, тогда переобуюсь. <Слышко> что, не умеешь кататься? Зато я умею красиво падать. И ну, тогда держись за борт. А можно я за твой борт буду держать? Стой! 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 Ничего, ничего. Вот у меня сегодня одна не уходила. познакомиться. Мы Виталька. тебе. Виталька. Ну и катись дальше, Виталька. Ой, не все, Евгеньевна, здорово, все, я не могу, я вешаю коньки на гвоздь, все, конец. Я устроюсь на, на каток работать, мы не уволились за инициативность, представляешь? Это как? Это я же хотела людям добра, я ж бачу, они падают там. Я песочком льоти посыпала. Ой, Боже, а наша ты по льду ходила? С тобой уже давно песок ссыпется. Ты что, забула? Что тебе за склероз выгнали? А не за ініціативність звезда моя. Привет! Можно я с вами познакомлюсь? Меня зовут вас як. А, не, шайби, ні одне шайби не пропускаю. А -а -а. Простите, но в такому видео у нас кататься нельзя. Идите снимите это. Понял, не кричи. Ладно, зря цей костюм только одевал. Тут у вас нормальних тюлочек нема. Одні клюшки. А можно за с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий, Катя Бек. меня Марина. Вижу, ты настойчивая сильно, да? Ну, а... ну ладно, мне это нравится. Я иду кафе перекусить. Жду тебя там. О -о -о. Весь, я что-то сам себе сегодня удивляюсь. Просто красавица. Так, что тут у нас можно съесть? Съешьте горячий шоколад, он восстанавливает силы. Между прочим, девочки от горячего шоколада получают много удовольствия. Девушки получают много удовольствия от меня. Потому что я, как шоколад, пористый на пористый. Может, молочный коктейль? Нет, ничего, просто молока. Потому что у меня от холода так трясутся руки, что я сам могу сделать коктейль. А, так вы замерзли. Давайте, может, чего-то согревающего. Есть глинтвейн? Это подогретое вино. Не, лучше подогретую тёрочку. Смотрю, ты замерз, да? Давайте, просто руки. да, разогревай мне руки. Ну, в меня не только руки замерзли, а еще и... Э, ну, ноги, ноги, я имею в ноги. Ну, Но, а э, то, про что ты подумала, мне не нравится. Five, six, five, six, five, seven, 7-0! Молодець! Класний результат! Артистично от над технікою надо немножко поработати. Ага. Що, знаєш? Що? Я подивлюся, як ти будеш в кедах по цьому льоду до под'їзди. Я подивлюся. Так, да, держи. Короче, номер два. О, а что это такие? Это ледовый комбайн. Он расчищает лед от крошки. Я не понял. А что? То есть едят прямо на льду тишу? Ну что за люди? Есть же а кафе. От ледовой крошки. <свечес> а, слышь, комбайнер, мне а, меня просили передать, что а, тебя вызывает директор. Да, да, давай, давай. <yelled> Челочки, кто хочет покататься? Мы хочу с ветерком. Так, а где тут тормоз? <papyrus> Капец, треба <devil goose noise> делать ноги, пока гаишники не приехали. умеешь кататься? Чуть-чуть сразу не вмею. в мене У меня просто дырка на штанах. Я не <laughs> прикрываю, чтобы никто не бать. Да ладно, <laughs> я же видела. В меня ничего не получается. Давай учиться. Будешь стоять на коньках уверенно, как на асфальте. Но, если честно, то я и на асфальте пять раз падал. Ну чего, научишься, пошли. Да? Бери за руку. Ну как? Класс! Вот видишь, вот так вот нужно совершать вращение. В сувращении? Сидим. Є... А еще есть такой прыжок. Тройной тулуп. Це як, треба одягати на себе три тулупа и прыгать. А як тут турмози? П'яткою. О, клас! Це як в мене на велосипеді, коли цепь спадає. <сум> Слухай, ты классно катаешься. Я найду с 4 лет. Ого! Ты что, получается, лет 20 дома не была? Там же мама, наверное, волнуется. Слышал, говорят, панду поезда сбила, на льду подскользнула. Что же она коньки не одела? Главное, что не откинула. давай ее замутим. Ну, а ты меня научила кататься на коньках, а я тебе научу кое-чему другому. Ну, я многое знаю, да. Виталик, я замуж. Ну, а кто тебе виноват? Не дождалась меня. Слушай, а может, будем любовниками? Хотя а прятаться в шкафу – не мое. Виталик, ты такой смешной. До зустрічі на катке да, кататися на коньках так приєдно. Указується мене жде будущее в ігру Віталік! Що? Мама тебе сьогодні приготовила подарок. О чому ти мечтав последние п'ять лет? Да ладно, ты что говорила Наташу, да? да она, в ванной или уже в спальне? Виталий! Да. Мама, тебе купила новые кроссовки. Ладно. Во, нормально. Так я теперь модный и сам смогу говорить Наташу. Наташа, А мне мама купила новые кроссовки. Теперь ты меня не будешь любить. Значит, есть надежда увидеть тебя и в новых штанах? Так, а ну стоять. Новые кроссовки, кажешь, э? А ну снимай, буду мерить. Так, не трогай мальчика. Віталічка, чого ж ти старі красовки не вибросуєш? Ну, жалко, я ж в них дівчину цільність Ой, як я тебе розумію, я свій шкаф по той же причині не вибрасую. привет. Можно с тобой э, ну, не только познакомиться? А... <реку> Меня зовут Виталий а тебе я... Вера, Надежда, Любовь. Алина. О, фу, прикольно. Ты же у Пушкина так Да, слушай, ты тут Этим красавкам в музей нужно. Им, наверное, лет сто уже. Ты тут билет, что ли? А им только 15. Я, между прочим, на их девственность. Да, ты в этот момент еще и в кроссовках был. Тебе точно в музей нужно. Здрасте. А вы принимаете старинные и ценные вещи? Иногда мы берем редкие экземпляры. А что у вас? 20 век, кожа, пластик, роботи неизвестного мастера. В общем, хочу тисячу гривень. А кому они принадлежат? Ну мы. А вы что, известнейший человек? Понятно, что не видно. Пройдитесь по нашому музею и вы сами все поймете. Ладно, уговорили. Ну, я все равно вам оставлю. Богдановна, а, -а, -а. а я недавно з Парижу вернулася. Це тобі подарчонок. Ой, Эй, Ой, Ой. а ще я в Луврі була? Ну що як там? Ой, такий. Він такий такої великий, що я так устала, да. що навіть заснула там. И что, перепутали тебе с экспонатом и забрали у хранилища? А это первый зал, посвященный истории древнего мира. Вот стенд с древними орудиями труда. Вот это палка-копалка. Квас! У меня дома тоже есть палка-копалка. А что, у меня есть палка-куверелка? и палка приставала. Только ее при показывать нельзя. А тут вы видите картины из жизни древних людей. Так они жили. Скажите, а как у них было с телочками? У них была полигамия. Просто мужчина овладевал той женщиной, которая ему нравилась. И ни у кого не спрашивала разрешения. Класс, это а жизнь, да? А что там намалевано? А тут вы видите, как первобытные люди охотятся на мамонта. Загнанный в яму мамонт становился легкой добычей. Вы не охотились на мамонта, а я охочусь на телочек. Но, по-моему, завалить мамонта легче, чем завалить телочку. А теперь давайте пройдем в зал в Киевской Руси. Хотя загнать телочку в яму – это идея. А здесь вы видите? Встаньте, пожалуйста! Этот трон принадлежал самому князю Владимиру. А был такой князь Виталий. Знаете, нашей страной ни сегодня, никогда либо ранее не управлял человек по имени Виталий. <свят> ну и ничего, <свят> история творится сейчас. <свят> а здесь вы видите жизнь наших предков. Они занимались охотой и рыболовством. То есть просто шарились. Но время от времени свободолюбивых русичей угоняли татары в рабство. Я надеюсь, что Нет. Хотя женщины киевской Руси славились своей красотой. Ну, а как с ними можно было познакомиться? За красивых женщин нужно было заплатить свадебный выкуп. Тысячу серебряных гривен. Это в Киевской Руси я бы девственником всю жизнь ходил. А за не очень красивых нужно было заплатить 300-400 гривен. О, нормально. Один раз заплатил, и голова не болит. Полное боевое облачение рыцаря. Оно весит 40 килограммов, и для того, чтобы его снять, нужен час и помощь двух человек. Капец, ты познакомился с тюлочкой и шесть часов дашь, пока два курица тебя разделят. А это рыцарский турнир. Самые сильные и отважные мужчины сражались на ристалище для того, чтобы получить платок самой красивой дамы. Месить друг друга два часа, чтобы получить платок? По-моему, кидал его на тело все в средние века. Не трогайте, пожалуйста. А это пояс верности. И рыцари одевали его своим прекрасным дамам для того, чтобы быть уверенным, что они им не изменяют. У меня такое впечатление, что у нас и сейчас его полгорода носит. Это гобелен с изображением Робин Гуда, легендарного разбойника, который забирал деньги у богатых и отдавал бедным. А интересно, есть такая тёлочка Робин Гуд? Ну, чтобы не давала богатым, а давала бедным. у Евгеньевна, слышишь? в музее на полу нашла ты Шума нет. Якась не наша. Ну да, Іспанія. 1425 року. -го Такі ж ні в якому магазині не візьмуть. Викинь гадость. Фу. Ну чорта -то вона тобі надо. Перед вами мислитель великого Родена. Що я задумався? Той же тілочки не дають. А це Аполлон Фідія. Да. Стыдно. Хоть бы плавки надел. Не, ну я понимаю, если бы там было чем гордиться. А так... Ну. Вот если бы я жил в то время, то меня бы уважали. Да. А эта девушка лишней рекламе не нуждается. Венера Милоская. Класс. Молодец, скульптор. Задумку понял и все на месте, и сопротивляться не может. Венерочка. Не понял? Близняшки, что ли? Мощь. По-моему, все хулиганство. Это не хулиганство. Это современное искусство. Это работа Перова. Охотники на привале погана картина. Это почему же? Ну, а где пластиковые бутылки, где мангал, где машина, где тюлочки? Неправда все это. Нереалистично. А это Даная великого Рембрандта. Что-то она растолстела, Шу, в спортзал не ходила. Между прочим, эта картина стоит приблизительно 6 миллионов долларов. Между прочим, плейбой за 40 гривен гораздо круче. Не выдумывайте, это очень ценная картина. А я бачу как из вашего музея ночью выносили картины. Это на реставрацию. А, ну, я и не знал, что депутаты занимаются реставрацией. Молодцы. Ну все, идемте. Там еще очень много интересных картин. А тут я такой. Привет. можно я с тобой познакомиться? Можно. А что ты гула? Ты жду. Боже мой, что вы делаете? Что вы творите? По-моему, прикольно. Это мое видение шедевра. Хотя, знаете, Пожалуй, в этом что-то есть. Понятно, <laughs> А сейчас мы входим в зал, где демонстрируются работы молодого неосуровангардиста. Когда мы с ним познакомились, нам казалось, что он просто ненормальный. Но оказалось, что это настоящий бунтарь. Знакомьтесь, Віталік. Е, здравствуйте. Як тут уже і заметили, мене звать Віталій. І з усіх мистецтв для мене найважнішим являється мистецтво ЗНАКОМСТВА з тулечками. Не дивуйтеся, настоящі генії завжди не понимали при жизни. Моя ПЕРВАЯ робота називається Тулечка на любой спуск. Идем дальше. Это инсталляция, которая символизирует мою жизнь. Оно называется движение вперед трудно, но возможно. Идем дальше. Это мой перформанс. Называется стул номер один. Ну а это гиптих, если кто в курсе. Первая часть называется предвкушение, и вторая часть разочарование. Вечер не удался. Вчера на переезде поездом Панду сбила. Надо попросить, чтобы нам ее на баланс передали, иначе другой в музей перехватит. О, Виталик, привет! Я не просто Виталик, я теперь звезда современного искусства. У мене навіть виставка в музеї. На вулиці узнаю. Та ладно. Так, да, я серйозно. От якщо мене помістили в музей військових фігур мадам Чусо, то я був би навіть популярні цим Том Круз. <рес> Тому що до мене чолочек тяне, наче я медом помазаний. <рес> Хочеш мене різнуть. Да сейчас. Да, да давай я тебя. Ну, понятно, что стесняйте. Я же не кто-нибудь, а Вы знаете, ну. Я в любом музее себя чувствую хорошо. Потому что я все тут экспонат.